Здравствуйте, дорогие слушатели. Меня зовут Дэвид Гост, и я рад приветствовать вас на своем канале «Страшные истории». Чтобы помочь продвижению, не забывайте поставить лайк и написать любой комментарий, а также подписаться на канал, если вы еще не подписаны. Буду вам премного благодарен. Давайте начнем. Костер под дождем. Случилось это лет 30 назад, когда я еще школьником приехал к бабке в деревню в Сибири. Бывал я там к тому времени уже не раз, и поэтому было у меня несколько знакомых. Таких же пацанов лет по 12-14. Погода на время моего приезда стояла пасмурная. Дождь, однако, не лил, как из ведра, а изредка мелко моросил. Небо постоянно закрывали густые тучи, и казалось, что круглый день стоят сумерки. Заскучав от такой картины, мы с одним из пацанов решили сходить в лес. Просто от нечего делать захотели выбраться из деревни и немного развеяться, комаров покормить. Неизвестно, что дернуло нас разжечь костер, и мы отправились к известному всем школьникам в округе костровищу, которое было примерно в 150 метров от опушки. Мы прошли через луг, немного углубились в лес и почти сразу отыскали нужное место. Я стал расчищать место от упавших веток и шишек. В этом году туда, похоже, еще никто не ходил. А друг пошел искать сухие ветки. Что удивительно, вернулся он довольно быстро и с целой охапкой сухого хвороста. На закономерный вопрос «Откуда дровишки?» он начал рассказывать про какую-то прогалину, где много поваленных сухих деревьев и иссохших травы, и пахнет как-то сладко. Я ему, разумеется, не поверю. В школьные годы все друг другу заливают кто что может выдумать. Правда, спорить не стал, потому что костер у нас получилось разжечь буквально с одной спички. Морось к тому времени прекратилась, и мы сидели у приятно потрескивающего костра. Через несколько минут друг опять пошел на ту прогалину за новой охапкой, а я остался караулить костер. И почти сразу же увидел странного парня, который медленно шел по лугу, через который мы и добирались до леса. Даже издалека в глаза бросался тяжелый пристальный взгляд в мою сторону и большой шрам на правой щеке. Еще мне показалось странным, что его прическа почти такая же, как у моего друга, и походку было не отличить. Парень был старше меня, лет на 5-7, и я было струхнул, что можно ждать в лесу от сельского хулигана. Но тут вернулся мой друг с дровами. Я тут же махнул рукой в сторону луга, но там уже никого не было. Не было видно даже примятой травы, которая должна была остаться от того парня. Вдруг решил, что это теперь я в отместку пытаюсь его припугнуть какой-то выдумкой, и тоже мне не поверил. Хворост мы бросили в костер, но почти сразу же другу захотелось сходить на сухую прогалину просто так, для интереса. Он звал меня с собой, но сам не понимаю, почему я отказался. Тем более тучи сгустились еще сильнее, чем раньше. И в лесу стояла уже довольно плотная темнота. Проводив друга глазами, я повернулся к костру. И на этот раз уже серьезно испугался. Напротив меня, на поваленном стволе дерева, сидел взрослый мужчина с обросшей бородой, над которой белел такой же шрам, как у того парня с луга. Вся грудь у него была в крови. Одну руку он прижимал к сердцу, а другой опирался на ствол дерева. Сперва я был в шоке, но когда мужик пару раз харкнул кровью и стал заваливаться на бок, я не выдержал и громко заорал, пытаясь докричаться до ушедшего приятеля. Что делать с мужиком, я понятия не имел, поэтому несколько минут просто орал во все горло. В прошлые разы друг возвращался гораздо быстрее, а тут сложилось впечатление, что он заблудал в лесу в поисках своей прогалины. Но как только я заткнулся ненадолго, чтобы отдышаться, он сразу же появился среди деревьев.
и отправился неторопливым шагом ко мне. Мои выпученные глаза и выражение лица его удивили. Он стал меня расспрашивать, что случилось. Моих криков, как я понял, он не слышал. Или притворяется, что не слышал. Хотелось разозлиться на него, но окровавленный мужик не дал покоя. Я указал на поваленный ствол. Рядом со стволом опять никого не было. На всей поляне и за ближайшими деревьями тоже. Приятель посмотрел на меня с нескрываемым недоверием, и мы принялись спорить, кто тут врет. Спорили мы недолго, но потом забыли про костер, сорвались с места и понеслись со всех ног в деревню. Потому что лес наполнился криками, моими криками. Именно такими словами и таким голосом я звал друга несколько минут назад. Но услышал он это только сейчас, причем вместе со мной. И не выдержал, испугался. Что уж говорить обо мне. Прибежали в деревню, рассказали все своим бабкам. Те только покачали головами и сказали, что нам нужно сходить в церковь исповедаться. Другого мы от них, впрочем, и не ожидали. Только все на этом не заканчивается. Дело в том, что друг мой, когда мы бежали из леса, споткнулся о корень и разодрал себе щеку о торчащий сук. А пару лет назад через знакомых до меня дошли вести, что он запил и связался с какими-то другими забулдыгами, которые по пьяни зарезали его ножом в сердце.